Почему звук будильника на айфоне так сильно раздражает? Звук, который стоит в айфонах, называется радар. И звучит он... согласно, не очень приятно. Эксперт по звуку Тоби Севилл объяснил это тем, что звук радара характеризуется резким и быстро возникающим тональным сигналом и коротким временем затухания от 2 до 5 кГц. А это очень чувствительно к человеческому уху. Этот радар бьет сразу в 3 болевые точки. Вызывает неприятные слуховые ощущения, как скрежет ногтей по доске или шуршание пенопласта, раздражает бесконечным повторением и провоцирует реакцию Павлова, появление условного рефлекса. Вот так радару просто не повезло, потому что Apple сделал его сигналом будильника по умолчанию. Теперь вы знаете, почему нам всем так больно просыпаться по утрам. А какой звук у вас стоит на будильнике?